Приветствую всех, меня зовут Наталья, и сегодня у нас вторая часть по вязанию женского джемпера. В этой части мы подробно с вами разберем, как рассчитать петли на реглан и вывяжем с вами полностью росток. Росточек будет связан по спинке, рукавчиком и захватим петли передней части. То есть горловинка у нас получится не лодочкой, а слегка такая округлая выйдет. Но сейчас мне тут сложно показать, но примерно вот так вот, где-то она вот такая у нас получится, округлая. Поскольку мы будем делать захват по передней части, да, петли, и у нас немножко пойдет закругление. В первой части, напомню, мы связали вот такую вот горловиночку. Ссылочку на первую часть вам оставлю. Для тех, кто первый раз зашел, можете пройти посмотреть, как связать такую аккуратную горловинку. И давайте покажу поближе. Вот росток у нас уходит на рукав. И посмотрите, здесь все получается довольно аккуратно, нету никаких дырочек при развороте, да, потому что мы будем вязать поворотным вязанием. Здесь все довольно аккуратно. Сейчас вам покажу, как я это провязываю. Так, для начала давайте по расчетам с вами пробежимся. Расскажу, как я рассчитываю петли на реглан. Напоминаю, на спицах у нас 110 петель. Так, с чего начинаем? Вот я начертила, это моя горловинка, 110 петель, 4 регланные линии. По 2 петли я пустила на регланные линии. 110 отнимаем 8. Всего, да, 8 петель, получаем 102 петли у нас осталось. Далее 102 петли мы делим на 3. Здесь я решила сделать рукавчики в этом джемпере не узкие, а такой средний вариант, поэтому я делю на 3. Если я хочу узкие рукава получить, я также делю на 3. Получаем, да, вот мы по 17 петель получили. Но я тогда просто сама отнимаю еще отсюда. Ну, здесь, допустим, я бы отняла где-то петли 4, 13 петель пустила бы на рукава. Остальные бы добавила к спинке и переду, если бы я узкие рукава вязала. Но я буду вязать средний, как сказать, средней ширины, да, рукавчик. Поэтому будем так рассчитывать. 102 поделил на 3, 34. То есть 34 на спинку, 34 на перед. И по 17 петель пошло на рукава. Дальше что делаем? Теперь нам нужно определиться с ростком. Росток будем начинать вязать вот отсюда, с этой точки. Я разбила рукавчики на 5 секторов, то есть 4 вот такие вот резки здесь, 3 петли захватим, пойдем вязать, захватим 3 петли, вернемся, захватим 3 петли на этом рукаве, дальше 4, 4, 4 и в конце 2 петли у нас остается. После того, как мы по рукавам все петли вывяжем, нам нужно будет также дальше захватывать по переду. По 2 петли, потом по 3 и по 3. То есть также поворотными рядами будем все захватывать. Но чтобы нам правильно распределить петли на спинку и на перед, нам нужно обратить внимание вот на вот эти вот резки, которые я сказала. 4 резки, да? Пусть буду я их так называть, девочки, не знаю, как еще назвать. 4 черточки. Значит, мы от спинки, от числа 34 должны 4 отнять. Если вы на большее число разбили, допустим, на 6 резок, тогда шестерку отнимаете. Но всегда вот это количество нужно отнять. Получаем 30 петель. А к передней части мы их прибавляем. Получаем 38 петель. То есть у нас теперь разница между передом и спинкой составляет 8 петель. Когда мы вывяжем росток, вот мы начнем вязать его вот отсюда, да, у нас пойдут прибавки на регланных линиях. До регланной линии, после регланной линии. Также и здесь. У нас, соответственно, после того, как мы 4 раза развернемся, на спинку добавится 8 петель, 4 петли с каждой стороны.
8 петель у нас добавится. 30 плюс 8 у нас здесь окажется также 38 петель. То есть у нас уравняется спинка и перед. Надеюсь, это понятно. Знаю, что могут задать вопрос, почему вот эти резки мы тоже не считаем. Потому что когда мы начнем дальше провязывать росточек, захватывая петли, да, по передней вот части, двоечки, троечки, то мы будем уже делать прибавки на регланных линиях, получается, на всех. Вот тут пошли вязать, сделали прибавки, здесь сделали, также здесь мы сделаем, потом развернемся. Когда нам нужно будет вот эти две петли захватить, мы здесь в изнаночном ряду один раз тоже прибавки сделаем, чтобы нам все уравнять. Здесь вот один этот момент, нужно будет на него обратить внимание. Я это все вам покажу. Вот такие несложные расчеты. Я думаю, что каждый справится. Такими расчетами я пользуюсь, когда вяжу обычные какие-то стандартные базовые джемпера. И в принципе всегда нормально все попадаю. Так, сейчас приготовьте маркеры для того, чтобы нам выделить все регланные линии на горловинке. И давайте приступать к вывязыванию ростка. И смотрите, я распределила петли уже на регланные линии, выделила. То есть вот он у нас идет начало вязания, ниточка, да, вот где мы начинаем начало вязания наше. Это у нас, так, сейчас, девочки, покажу. Вот, как я вам говорила, точка стоит. Перед регланной линией у нас будет идти прибавка. Дальше 2 петли регланной линии, прибавка и дальше петли спинки. Так я и распределила. Вот они, 2 петли. Это петли, сейчас фокус, петли регланной линии. Вот они 2. Дальше у нас идут 30 петель спинки. 2 петли выделила регланная линия. 17 петель рукав, 2 петли регланная линия. Что-то фокуса сегодня нет. Так, дальше петли переда 38, 2 петли регланной линии и оставшиеся 17 петель рукава. Все, и начинаем вязать. Начинаем вязать, делая прибавку. Здесь тоже я маркер сейчас повешу. Делаем прибавку до регланной линии следующим образом. Это всегда будем так делать. До регланной линии, после вот таким образом. Прибавки будем делать из протяжек. Прибавки будем делать из протяжек. То есть вот она у нас идет протяжка, да, перед петлей. Мы ее поддеваем спереди вот так и одеваем на спицу. И будем провязывать скрещенной за переднюю стенку. Вот таким образом. Так будем делать прибавки до регланных линий. Регланные линии будем провязывать всегда лицевыми петлями. 2 лицевые. Маркер перебрасываю. И вторая прибавка после регланной линии будет делаться. Подхватываем также протяжку, но уже вот так вот сзади. Одеваем на спицу и провязываем лицевой скрещенной, но уже за заднюю стенку. Вот так. Сейчас еще раз дальше вам покажу. Прибавки сделали. Теперь мы будем провязывать все петли спинки до следующей регланной линии. Там также сейчас мы сделаем с вами. Так, тут сейчас, девочки. Вот так. Также сейчас сделаем прибавки. Я вам все это покажу, чтобы закрепить. И уже получится сейчас в первом ряду мы с вами захватим по схемке, смотрим первые 3 петли с рукава. Ряды помечайте, какой ряд вяжете, какие петли уже захватили, если, допустим, вы начинающая вязальщица, чтобы не запутаться. Провязала петли спинки. И дальше, вот она у нас следующая регланная линия перед рукавом, которая снова спереди ввожу спицу, одеваю
протяжку на левую спицу и провязываю за переднюю стенку лицевой скрещенный. Переодеваю маркер, провязываю 2 петли лицевыми, регланная линия, перебрасываю маркер, захватываю протяжку теперь вот так сзади, одеваю на левую спицу вот таким образом и провязываю скрещенный лицевой за заднюю стенку. И теперь нам нужно захватить, что-то, девчонки, сегодня у меня фокус пропадает. Захватываем первые 3 петли, вот они у нас идут, первые 3 петли с рукава. Мы их просто провязываем лицевыми. 1, 2, 3. Разворачиваем вязание. Я себе буду помечать, вы тоже также можете помечать. Так, ниточки мне мешаются. Вот, смотрите, 3 мы захватили. Можете здесь любым значком, да, помечать, что 3 петли у нас уже в работе. Развернули вязание. Теперь нам нужно будет все провязать изнаночными до следующего рукава. В изнаночных рядах мы прибавки на регланных линиях делать не будем, мы будем просто их изнаночными провязывать, вот эти прибавки, которые сделали уже. Здесь нам нужно захватить также 3 петли. Но тут нам нужно обратить внимание, что первая петля это была прибавка и еще 3 петли. Давайте сейчас посмотрим. Как делаем разворот? Вот мы развернулись, вот так набрасываем нить, как бы петлю, да, такую сделали, и пошли дальше вязать просто изнаночными петлями. Вяжем изнаночными петлями. Регланные линии все тоже изнаночными петлями. Так. Все прибавочки, что делали, все у нас идет изнаночными петлями. Сейчас я, получается, вяжу петли спинки изнаночными и довязываю до рукавчика. Провязала петли спинки. Последняя у меня петля осталась изнаночной. Регланную линию также провязываем изнаночными. Провязываем петлю прибавки, которую мы делали, это первая петля. И 3 петли захватываем с этого рукавчика. 3 изнаночные. 1, 2, 3. Помечаем себе, что ввели в работу следующие 3 петли. С этой стороны я себе пометила. Разворачиваемся. Так, развернулись. И теперь нам нужно пойти вязать в обратном направлении. Так, это у нас получается 3-й ряд ростка мы сейчас вяжем. Также делаем накид. Вот таким образом сделали накид. И пошли вязать лицевыми петлями. В лицевых рядах не забываем, что мы делаем прибавки на регланных линиях. Первая прибавка до регланной линии. Провязываем лицевой скрещенный за переднюю стенку. Перебрасываем маркер, провязываем 2 петли регланной линии. И теперь за заднюю стенку, вернее сзади вот так поддеваем, да, и за заднюю стенку мы провязываем лицевой скрещенный. Добавили петли, сделали прибавочки, и дальше мы просто вяжем петли спинки до следующей регланной линии. Довязала до следующей регланной линии, снова делаем прибавки. Первая прибавочка, регланная линия лицевыми, вторая прибавочка. Так, и теперь нам здесь нужно захватить с вами 4 петли. Смотрим по схемке. 3 мы петли ввели в работу, теперь 4.
Как можно ориентироваться, чтобы не запутаться, да? Потому что мы здесь делаем прибавки, сколько нам петель еще провязать, и где остановиться. Как это делаю я? Смотрите. Давайте положу, наверное, вот так сейчас вам объясню, чтобы было совсем все понятно. Вот, мы 3 петли захватили, мы сейчас 4 будем захватывать, но мы вот здесь делаем прибавки в лицевых рядах. Как ориентироваться? Сейчас, когда мы захватим 4 петли, у вас должно остаться на рукаве 4, 4 и 2, то есть 10 петель должно остаться. Значит, все петли мы в работу ввели. Давайте покажу. То есть после того, как сделали прибавку, мы теперь просто смело вяжем лицевыми петлями, пока не останется у нас на рукаве вот здесь 10 петель. 2, 4, 6, 8, 10. Вот эти все петли у нас должны быть провязаны. Что делаем вот здесь, где мы делали накид с лицевой стороны? Вот так это выглядит. Чтобы не было здесь дырочки, нам нужно правильно расположить петли. Нам нужно поменять, получается, местами вот этот накид вот с этой второй петлей, чтобы она легла поверх накида. То есть, смотрите, я ее подхватываю, вторую петлю, придерживаю наш накид, сняла, одеваю теперь на спицу сначала накид, а потом вот эту вторую петлю. Она как бы поверх накида легла, и вместе сейчас я провяжу лицевой. Все, и здесь будет все аккуратно, никакой дырочки не будет. И вяжем дальше лицевыми, пока здесь 10 петель не останется. Смотрим: 2, 4, 6, 8, 10. Все, мы ввели 4 петли еще в работу по рукаву. Здесь посмотрите, как все аккуратно получилось, никаких дырочек у нас нет. Разворачиваем вязание, снова делаем накид и пошли вязать в обратном направлении изнаночными петлями. Теперь нам нужно на втором рукавчике также 4 петли ввести в работу. С изнаночной стороны никаких прибавок не делаем, напоминаю, только вяжем лишь изнаночными петлями. Главное понять вот этот принцип вывязывания ростка, и я думаю, что никаких проблем у вас в дальнейшем не будет. На самом деле это все очень легко. 1-2 свяжете ростка, и я думаю, что у вас потом запросто все будет получаться. Так, сейчас получается я вяжу петли спинки, и мне нужно довязать до следующего рукавчика. Довязала до регланной линии, также ее сейчас провяжу изнаночными. И здесь также мы второй вот рукав пошли вязать изнаночными петлями, пока не останется 10 петель у нас на рукаве. Так, здесь с накидом как мы поступаем? Тоже вот смотрите, у нас получается накид и петля следующая. Здесь с изнанки мы будем делать наоборот. Как мы там делали? У нас петля должна была лечь с лицевой стороны поверх накида. Теперь наоборот, здесь у нас накид должен оказаться поверх вот этой второй петли. То есть я теперь сзади подхватываю петлю вторую, снимаю. Так, аккуратненько нужно это сделать, чтобы не убежали петли. Снимаю, одеваю сначала накид, вот перекрещивание пошло, да? Потом вторую петлю. У нас сейчас накид лег поверх второй петли. И теперь мы провязываем эти 2 петли изнаночной с изнанки. Девочки, я еще раз вам покажу потом, если вдруг непонятно. Следующие сейчас ряды будем вязать, еще раз вам покажу. Так, смотрим. 2, 4, 6, 8, 10. Все. Разворачиваем вязание. И вот у нас тут тоже все довольно аккуратно получается, без всяких дырочек. Теперь я себе помечаю, мы уже с вами, получается, связали 4 ряда ростка, ввели по 3 петли, по 4. Следующий ряд
пятый мы вводим также 4 петли по одному рукаву и в шестом 4 петли по второму. То есть здесь все получается то же самое. Делаем накид и пошли вязать лицевыми петлями. Не забываем, что это у нас лицевой ряд, делаем прибавки. Довязываю до регланной линии, делаю прибавку, подхватываю протяжку спереди, одеваю на спицу, провязываю лицевой скрещенный за переднюю стенку. Перебрасываю маркер, провязываю 2 петли регланной линии лицевой, перебрасываю маркер, подхватываю протяжку сзади, набрасываю на спицу и провязываю скрещенный лицевой за заднюю стенку теперь. Дальше вяжем петли спинки до следующей регланной линии. Довязала до следующей регланной линии, снова делаю прибавку, провязываю регланную линию и еще одна прибавочка. Так, теперь смотрим, здесь нам нужно 4 петли захватить по рукавчику. У нас должно остаться 4 и 2 петли, то есть 6 петель у нас должно в итоге тут на рукавчике остаться на спице, остальные все должны у нас войти в работу. Вяжем просто лицевыми петлями, довязываем до накида и с накидом сейчас еще раз покажу. Довязала до накида. Значит, в лицевой ряд у нас вторая петля должна лечь поверх накида. Я ее подхватываю спереди, снимаю, одеваю сначала накид на спицу, потом одеваю. И вот эту петлю вы ее только не перекрестите. Вот она у нас легла поверх накида, мы ее провязываем лицевой вместе с накидом. И дальше вяжем, пока у нас не останется 6 петель. Так, еще одну. Вот они, 6 петель на рукавчике остались. Можно делать разворот. Получается, мы провязали 5 рядов. Это 6-й ряд у нас идет. Делаем снова накид. Вот таким образом. И пошли вязать в обратном направлении изнаночными петлями до следующего рукавчика. На нем также нам нужно будет 4 петли захватить. Прибавки не делаем в этом ряду. Дошла до следующего рукавчика и все то же самое. Вяжу изнаночными петлями до накида. Так, сейчас ниточки себе возьму. И с накидом также будем поступать. Еще раз сейчас вам покажу, как в изнаночном ряду с накидом мы поступаем. Вот, дошла до накида. Теперь я здесь ввожу спицу сзади во вторую петлю. Получается, снимаю эти 2 петли, одеваю сначала накид, потом вторую петлю. И с изнанки мы их провязываем вместе изнаночной. Довязываем петли, чтобы осталось 6 петель. Вот они, 6 петель остались. Разворачиваем вязание. Все, у нас провязано, получается, с вами 6 рядов. Вот он у нас уже вывязывается росточек, аккуратно уходит на рукав. 6 рядов я себе отмечаю. Мы еще по 4 захватили. Теперь следующий 7-8 ряд вяжем самостоятельно, потому что здесь будет полностью все повторяться. И еще по 4 петли на каждом рукаве вы захватите. И у вас по 2 петли должно на рукавах оставаться. Ориентир ваш, да? И встречаемся. Дальше тут подробно буду опять показывать. Я провязала, получается, 8 рядов ростка, и сейчас я нахожусь вот здесь.
Вот все по четверке, все вот эти вот петли мы захватили. У нас сейчас на рукавчиках осталось по 2 петли не захваченные. Смотрите, как можно здесь поступить. Можно захватить сейчас по 2 петли, впустить в работу, да, развороты также после этих 2 петель сделать перед регланными линиями. И потом уже переходить на перед. Но я в своей модели делаю по-другому. У вас просто как бы добавится лишних 2 ряда ростка, и горловина еще более округлой получится. И чуть поглубже. Но я здесь решила сделать не так. Сейчас вот отсюда я пойду вязать петли рукава. Не забываем лицевой ряд прибавки делать на всех регланных линиях, спинка, прибавки. Дальше провяжу петли все рукава второго. Здесь сделаю также прибавки и захвачу вот эти 2 петли и 2 петли спереда. Вот таким образом. И вот здесь я буду делать разворот. Значит, сейчас я вяжу вот отсюда, провязываю рукав, спинку, рукав, останавливаюсь перед вот этими 2 петлями и тут буду показывать. Итак, вяжем. Так, фокус. Вяжем, делаем накид. И пошла вязать петли рукава, не забывая делать прибавки на регланных линиях. Так, смотрите, дошла до накида. Еще раз вам покажу накид, да, как мы здесь справляемся с накидом. Значит, эту петлю вторую я подхватываю спереди, снимаю петли, одеваю сначала накид, потом вот эту петлю развернутой и провязываю вместе лицевой 2 петли. Так, вот. И все, и пошла дальше вязать. Получается, вот это у нас уже перед. У рукавчика я все петли провязала. Не забываю делать прибавку на регланной линии. Лицевой ряд, все регланные линии, которые нам попадаются, мы на них делаем прибавки. 2 петли регланной линии. Прибавка после регланной линии. И здесь мы захватываем 2 петли. Первые вводим в работу. Это у нас перед изделия. Вот мы 2 петли ввели в работу. Все то же самое, в принципе. Разворачиваемся, делаем накид. Вяжем в обратном направлении. Теперь получается мы... Так, сейчас покажу. Здесь в этом ряду нам нужно сделать будет прибавки на одной регланной линии, которая относится к переду, для того, чтобы сравнять петли. Это нужно будет сделать только один раз, именно вот в этом ряду. Провязываю петли спинки сейчас. Вот смотрите, 2 петли захватила и пошла вязать изнаночными по изнанке. Иду, иду, иду. И вот на этой регланной линии, вот которая у нас передом, где мы будем 2 петли захватывать, здесь мы сейчас с изнанки сделаем тоже прибавки, для того, чтобы уравнять петли. Вот, получается, я дошла до регланной линии, которую вам показывала, да, которая вот идет у нас к передней части, вот до сюда. То есть рукав провязала, все, вот эти 2 петли последние рукава провязала. И здесь нам нужно перед вот передней частью на этой регланной линии с изнанки сделать прибавку один раз. Тут я сильно не заморачиваюсь. Я, смотрите, как делаю. Подхватываю спереди вот эту протяжку, одеваю на левую спицу и провязываю вот за переднюю стеночку изнаночной. Вот мы прибавку сделали. Дальше изнаночными 2 петли регланной линии, перебрасываем маркер, и тут то же самое. Подхватываю спереди, одеваю на левую спицу и за переднюю стенку
изнаночный провязываю, скрещенный получается, да, чтобы вот дырочки не было. Все, 2 прибавки сделали. Один раз это нужно будет сделать в изнаночном ряду. Так, дальше. Дальше нам нужно захватить 2 петли с этой стороны, спереда. Провязали 2 и разворачиваем вязание. Так, как вам показать? Как бы вот, да, перед у нас идет еще не тронутый. Мы захватили здесь 2 петли в работу, ввели. И здесь 2 петли ввели в работу. Теперь нам нужно по 3 петли вводить. И тут все теперь будет легко. Делаем накид. Вяжем лицевыми петлями. И не забываем, что у нас это лицевой ряд. Вот на этой регланной линии, на которой мы сейчас сделали, получается, прибавки с изнанки, мы с этой стороны тоже начинаем делать прибавки. Вот протяжку я поддеваю и делаю прибавку. Петли у нас все уравнялись, все в порядке. Так, провязываю регланную линию лицевыми и с этой стороны также сейчас делаю прибавочку. То, что мы тут подряд в 2 рядах прибавки делали, это особо заметно не будет, но это нужно было сделать. Дальше пошла вязать петли, получается, рукава, петли спинки, петли второго рукава. И по передней части нужно будет захватить 3 петли следующие. И вот получается, мы на всех 4 регланных линиях сейчас сделали прибавки. Я довязала до переда. Сделала прибавку вот здесь после регланной линии. Следующая петля, это была прибавка первый раз. 2 петли, которые мы уже захватывали. И теперь нам 3 петли нужно захватить. Здесь у нас есть накид, который нам нужно правильно провязать со следующей лицевой. Да? Мы уже знаем как. 1, 2, 3 петли захватили. Разворачиваем вязание. Делаем накид и пошли в обратном направлении, практически полностью весь ряд. Все, мы все уравняли, с изнанки теперь прибавки нигде не делаем. Провязываем практически весь ряд до передней части и также здесь 3 петли мы захватываем. По изнанке довязала до переда, здесь провязываем все петли, получается, до накида. Как тут ориентироваться можно? 3 петли нам нужно, да, захватить, получается, с этой стороны. Вот этот накид сейчас со следующей петлей я провяжу. Так, сейчас я пересниму, перекрещу их, провяжу вместе со следующей петлей. Это будет первая петля, дальше 2 и 3. Все, 3 петли мы ввели в работу. Разворачиваем вязание. И нам осталось еще по 3 петли ввести, последние в работу. И в принципе все, росток будет вывязан. Делаем накид. Идем вязать в обратном направлении, делая прибавки на всех регланных линиях. Довязываем до переда и вводим следующие 3 петли в работу. Сейчас я провяжу, там встретимся. Довязала до переда, сделала прибавку здесь после регланной линии. Вяжу все петли лицевыми до накида. И еще 3 петли мы вводим в работу. Так, вот он накид. Меняю местами. Провязываю вместе лицевой. Первая петля, 2 и 3. Все, с этой стороны мы все петли ввели в работу. Вот он, видите, у нас идет росточек. И он сюда вот так аккуратно наперед пошел. Разворачиваем вязание. И нам осталось с обратной стороны захватить последние 3 петли. И росток будет вывязан. Сейчас довязываю до тех 3 петель, да, до передней части. Все петли сейчас по изнанке провяжу. И там с вами встретимся. И вот дошла до переда. Последние 3 петли мы сейчас с вами захватим. Провязываю изнаночные до накида.
Угу. Сейчас местами поменяю. Так, девочки, не вижу. Поменяла местами, провязываю петлю накида со следующей изнаночной. Первая петля, вторая петля, третья петля. Разворачиваем вязание. Сейчас здесь, чтобы нам развернуться и пойти вязать по кругу, также нам нужно сделать накид, и получается в следующем ряду мы просто также этот накид провяжем со следующей петлей вместе, как мы обычно это делаем. Да? Я думаю, тут трудностей у вас не будет. Все, и пошли вязать в обратном направлении. Вот это перед, все петли переда. Сейчас мы их провязываем до регланной линии. Все, провязали до регланной линии. Здесь будет начало вязания. И отсюда мы уже пойдем вывязывать дальше реглан и вязать все по кругу. Сейчас я переодену на спицы с длинной леской, чтобы вам показать наглядно, что у нас в итоге получилось. И вот посмотрите, вот такой аккуратный росточек у нас связался. То есть вот так по спинке аккуратно уходит на рукавчики и вот захватывает переднюю часть немножко. Да? Вы могли здесь еще захватить, допустим, по 3 петли, там, либо по 2 распределить здесь маленечко. У вас бы и еще горловинка получилась более глубокая и побольше, да, сам росточек повыше. Тут уже ваше дело, я показала сам принцип, как вообще вывязывается росток. Вот можете обратить внимание, вот эти все наши развороты, нигде ничего не видно. После ВТО вообще все разгладится и будет идеально. То есть абсолютно ровное полотно. Когда мы вот эти накид, если правильно с петлей перекрестить, да, то получается абсолютно вот этот переходик не видно. Вот такой росточек у нас связался. Сейчас мы находимся вот здесь. Это у нас получается, мы пойдем на рукав, дальше спинка, рукав и перед вязать. Теперь просто все по кругу. На этом я вторую часть буду заканчивать. Большое спасибо, что послушали, посмотрели меня. Надеюсь, информация была полезной. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А я с вами не прощаюсь и до встречи в третьей части. Всем пока-пока.